नारायण राधिकाइष्टदालये कृष्णाय कृष्णभक्ताय तद्भक्ताय नमो नमः। श्री कृष्ण चैतन्य प्रभु नित्यानंद श्री अद्वैत गदाधर शिवाशानि गौर भक्त वृंद हरे कृष्ण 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 हरे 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 राम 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 हरे हरे। ऑल ग्लोरीज टू श्री गुरु एंड गौरांग, ऑल ग्लोरीज टू श्री गुरु परंपरा, ऑल ग्लोरीज टू हरे कृष्ण महामंत्र संकीर्तन, ऑल ग्लोरीज टू असेंबल्ड डिवोटीज। Looks like several devotees sent so many questions. Let me read one by one. Yeah, today. Question by Aruti Dashi from Mirpur. Dear Srila Gurudev Dandavat Pranam, my question is, if I see a senior devotee committing an offense in the temple, am I supposed to tell him or how should I behave in such situation? Yeah, in such situation, if he really senior devotee, he just silent. If it is unbearable for you, then leave that place. You should not argue with senior devotee, so called. Naturally, usually we can say real senior devotee, they are not arguing, they are not in the trap of any offense. But we are calculating senior means who accept initiation before, and junior is who accept initiation after. Anyway, so better in to keep our Vaishnava's atmosphere always peaceful. In order to make it peaceful, to leave that place, best way. Question from Madhavi Dashi, Ukraine. Oh, Madhavi Hanes. Guru Maharaj, please accept my obeisance. I have one question. If we can meditation on form of Lord, can we meditation on the form of Guru in such present physical form? We have to meditation only on His quality. Okay, now I understand. You know, Guru always giving blessings to be connected with the Lord, to worship with the Lord. So during the chanting, you know, during the meditation, you can just beg blessings from Guru Parampara, Guru and Guru Parampara. In order to meditate properly, Lord, Supreme Lord. Think about it. So, both you can do meditation, but purpose of meditation is different. To get blessings of Guru for meditating our Lord. Because our main goal to serve Lord under the guidance of Guru. Without blessings of Guru, we are not able to progress for meditation towards Lord. Question progressive. Can you please explain the difference between Sakhis, Gopis and Manjaris? Very difficult. But anyway,
Так вопрос. Кто такие саки, кто такие манджари? Саки это ближайшие спутницы Шримати Радхарани, а те, кто служит под их руководством, называются манджари. Спасибо вам большое за то, что вы просветляете на своей харикате. Почему Махапрабху выбрал вместо Нитяна Навадвипы и Вриндавана в Джаганнатхапуре? Lord Chaitanya's headquarters is Golok Vrindavan, but Lord Chaitanya came in the mood Chaitanya of Radharani, mood and form of Radharani. Пребывает на Голоке Вриндаване. Но он пришел сюда в настроении Шримати Радхарани. Krishna's main goal. Он хотел вкусить the service enjoyment of этот вкус. Служение Шримати Радхарани. Хотел ощутить, с каким чувством она служит ему. И там, в Джаганнатхапуре, это единственное место, где нет рядом с Господом Шримати Радхарани. Там только Субхадра. Для того, чтобы суметь насладиться этим вкусом служения, служения в разлуке, то, что испытывал Шримати Радхарани, чтобы вкусить это же настроение, он избрал Джаганнатхапури. 4 года после саньяса. Шесть лет после саньясы он проповедовал потом вернулся после 6 лет проповеди, он вернулся в Пури и общался с преданными, и потом 6 лет он закрылся и был только в обществе самых близких спутников, где наслаждался этой чистой любовью Шримати Радхарани. Надеюсь, вы понимаете, о чем идет речь. Были так, что больше сегодня нет вопросов. Сегодня, в соответствии с индийским временем, сегодня очень особенный день. Сегодня день Чирада и Махотсав. Рагунатха Даса Госвами. В этот Махотсав Рагхунат Дас Госвами, это третий день растущей луны в месяце Джаишту, ведического месяца Джаишту. И вот сегодня Троюдаши, сегодня Троюдаши, Чатурдаши, и Пурнима будет тоже в этот же день, сегодня в полночь. Это согласно ведическому календарю. Сегодня Тераш Спарша, то есть три титхи в одни сутки. И это особенный день для нас, чтобы мы могли памятовать эту лилу Рагхунатха Дас Госвами и Нитянанды Прабу, их диалог, то, как это описывает Чайтанья Чаритамрита. Сегодня мы это почитаем.
Надеюсь, вы примете это с радостью. Все вы знаете, что Господь Чайтанья, когда Он был в Шантипуре, в это время Рагхунатха Дас Госвами, который принадлежит к семье больших таких помещиков, землевладельцев. И вот он захотел быть таким же отреченным, вести такой же отреченный образ жизни, как и Шриман Махапрабху. И тогда Махапрабху, сам Господь, он знает этот принцип, что мы не можем обрести милость Господа непосредственно. Нам нужна милость Гуру. Гуру — это татва. И корнем этой татвы является Нитьянанда Прабху. И вот этот Нитьянанда Прабху, он еще не встречал, Рагхунатха Дас Госвами еще не встречал Нитьянанда Прабху. Поэтому в тот момент, когда пришел к нему Рагхунатха Дас Госвами, он ответил ему, Махапрабху ответил, говорит, зафиксируй свой ум, возвращайся домой и не будь вредным, беспокойным. Возвращайся домой. А затем он ему сказал, постепенно, кроме-кроме. Постепенно люди смогут достичь своей самой сокровенной цели. Голубки Вриндавана. Далее он ему сказал еще много наставлений. Он сказал, не веди себя как подобно обезьяне. Не показывай обезьяне отречение, марката вайрагью. Все те обязанности, которые у тебя есть, выполняй их должным образом. Не показывай свое отречение никому. Не веди себя подобно обезьяне. Почему он упомянул обезьяну? Потому что обезьяны выглядят очень отрешенными. У них нету ни дома. Они никогда не останутся даже под одним деревом. Они не принимают ничего не вегетарианского. Они кушают лишь фрукты и коренья. Они даже лук и чеснок не принимают в пищу. Сейчас есть категория преданных, которые говорят, что лук — это тоже как фрукты, и мы можем принимать их. Но принимать лук и чеснок — это то же самое, что принимать говядину. Это длинная история, я не хочу сейчас в нее углубляться. И так или иначе, обезьяны, они отвергают эту пищу. Они не едят ни лука, ни чеснока. И в то же самое время мы можем видеть, насколько бесцеремонно их поведение, их негрязное деятельство. Если вы пойдете в Вриндаван, вы сможете увидеть это. Они крадут бесцеремонно ваши очки, мобильные крадут. Вы можете это видеть, когда вы приедете во Вриндаван. Поэтому Махапрабху сказал Рагхунатха Дас Госвами, не веди себя как обезьяна, не проявляй обезьяне отречения. Уважай все те обязанности, которые есть у тебя, и выполняй их должным образом. Все то, что ты должен делать по отношению к своим родственникам и окружающим тебя людям, исполняй это должным образом. И вне всяких сомнений Кришна освободит тебя. Вот такие наставления он получил от Махапрабху.
После чего Рагунатха Дас Госвами отправился обратно домой. И спустя некоторое время в одном месте под названием Панихати, в наше время Панихати, и там есть рядом одно место Шорбхур. Это неподалеку от аэропорта в Каликуте. Там дом был Рагхава Пандита. Это то место, где Господь Чайтанья вечно пребывает. То есть Господь Чайтанья, Он вечно пребывает в четырех местах. На духовном плане бытия Он всегда там пребывает. Это Шачимата Анган, это двор Шачиматы. Второе — это Нитянанда Нартан, дом, место, где танцует Нитянанда. Вот Рагава Бхава. И однажды Нитянанда Прабху пришел туда вместе со множеством количества своих последователей и учеников. И Рагхунатха Дас Госвами, услышав это, он захотел воспользоваться этой возможностью встретиться с Господом Нитянандой. Но он чувствовал себя недостойным находиться вблизи его, вблизи Господа Нитянанды. И также он помнил наставление Махапрабху, что мы должны выражать почтение из глубины сердца, не просто внешнее. Поскольку порой у нас есть такая мысль, тенденция, что вот перед ним мы должны поклониться, прикоснуться к стопам, вот, и думаем, что вот так мы можем обрести милость этой личности. Но это совсем не так. Рагхунатха Дас Госвами, когда он услышал об этой новости, он пришел в это место, и издалека он предложил свои поклоны. Тогда Господь Нитянанда, он был в окружении столь многих спутников, они передали ему сообщение, они сказали ему: «Смотри, вон Рагхунат, он предлагает поклону тебе издалека». И тогда Нитянанда Прабху обратился к этим своим спутникам и сказал: «Приведите его ко мне». Тогда Рагхунатха Дас Госвами подошел. И в это время Нитянанда им заговорил. Ты не подходишь ко мне. Ты не подходил ко мне, но прежде ты отправился к Махапрабху. В первую очередь ты пошел к Господу Чайтанье, а не ко мне. И сейчас ты пришел сюда и издалека предлагаешь свой поклон. Поэтому сегодня я накажу тебя. Как я накажу тебя? Додхи чида бхакшан караха моргане. Наказание тебе будет. Когда услышал Рагхунатха Дас Госвами, что он должен быть наказан, он начал ликовать. Внутри он преисполнился счастья. Потому что когда Господь наказывает нас, нам приходят такие чувства. Но мы не понимаем этого. Мы даже не знаем, что означает быть
наказанным Господом. Господь никогда не наказывает нас, чтобы разрушить нас, уничтожить нас. Он хочет одарить нас блаженством. Но из-за того, что мы не понимаем, мы думаем, о, почему Господь наказывает нас? Почему один преданный проклинает другого преданного? На самом деле, когда преданный проклинает, он на самом деле благословляет. Давайте посмотрим, о чем говорится здесь, какова истина здесь заложена. Он говорит, все, кто пришли со мной, всем моим спутникам, пожалуйста, накорми их всех. Как только Рагхунатха Дас Госвами услышал, что у него такое наказание, он начал ликовать. Он испытал невероятное блаженство. Рагхунатх, он пришел не из обычной семьи. Он пришел из невероятно большой, богатой семьи, больших помещиков, замидара. Но с самого детства, несмотря на все это, Рагхунатх Дас Госвами был очень отрешенным. И родители, видя его вот эту природу, побаивались, что он может оставить дом, поэтому всегда рядом с ним была охрана. И Рагхунатх Дас Госвами поэтому, будучи в этот раз также в окружении своих охранников, он послал их всех собирать вокруг ближайших селах всю ту пищу, которую они могли собрать. И вы знаете, это Индия, летнее время. Манго, личи, ананасы. Все эти фрукты доступны сейчас-то. И они принесли эти все фрукты. Чира — это плоский рис, дудх, молоко, дахи, йогурт. Все это они смешали с сахаром, бананы туда положили. Чини, means sugar, cola, means banana. Все, что они только смогли найти в ближайших селах, они все это собрали и смешали и приготовили. И сейчас Шри Кришна Дас Кадас Госвами объясняет, как этот махотсав, как этот фестиваль прошел, каким был этот фестиваль. Он описывает сам фестиваль. Описывает его атмосферу. И вы знаете, это индийская традиция. В западном мире все по-другому. И вы можете пригласить кого-то, кто-то может прийти, кто-то может не прийти. Но в Индии, если это фестиваль, и там прасад, то там даже нет нужды приглашать. Это не можно сравнить с муравьями. Нет нужды приглашать и на сладости. И вот индусы, они подобны вот этим муравьям. Как только там прасад появляется где-то в каком-то месте, они не заботятся о приглашении, они сами туда идут. Вот. И в то же самое время махотсав, это маха-утсав, великий фестиваль, который означает, что уже все заочно приглашены. Как только благочестивые люди услышали, что махотсав
идет в Панихати, они начали приходить, и туда приходили бесчисленное количество людей. আর্গামান্তর হইতে সামগ্রী আনিল শত দুই চারি হল্লা আনাইল Так много, это послание разошлось от села к селу. Поскольку Рагхунатха Дас Госвами хотел накормить всех. В наше время, если просад заканчивается, мы говорим, нет просада, простите, простите, нет больше просада. Но Рагхунатха Дас Госвами, будучи выходцем из богатой семьи, он не хотел говорить, извиняться. Он испытывал счастье, что у него выпала возможность послужить. И поэтому он посылал всех, чтобы они из села в село ходили и собирали всевозможные продукты. Там были невероятно большие котлы. Где он все это смешал, замочил плоский рис. Маса, там как большие котлы. То есть это такие большие глиняные кувшины. বড় বড় মৃৎকুণ্ডিকা আনাইল পাঁচ সাথে এক বিপ্র প্রভু লাগি চিড়া বড় বড় очень очень большие বড় বড় big big size মৃৎকুণ্ডিকা হিউজ মানে называем гамла জালা সেটা গামলি মিট মিন্স Это большие-большие котлы. Я видел раньше, как моя мать в таких котлах замачивала разные продукты. Он в горячее молоко положил этот рис. От других мест. И еще он отдельно смешал йогурт, сахар, бананы. Он все это смешал потом вместе. Banana family. This India only available. I don't know other places. Chini grito means also. Здесь также описано, что они добавили камфору, добавили ghee. Means camphor. It's all mixing together. Duti pari prabhu jodi pindate bosila. Sat kundi vipratar agge Same таких. Сат кунди, seven pot. Семь горшков. Махапрабху, ой, Махапрабху, Нитянанда Прабху, он сидел на пинде, это одно возвышение. И перед ним было семь горшков, полных этого чирадаги, вот этой всей смеси такой. All the mixing together. That. Chabutara upore jato prabhu nijagane. Chabutara. Bhagavashila mandali rachane. То есть пинда, чабутара, это все одно и то же. Это одно как бы место, где сидел Нитянанда Прабху в окружении своих спутников. Баро-баро лок. Это очень уважаемые, большие личности. Они также собрались вокруг Нитянанды. They are also gathering surrounding Nitananda, you can say.
Рамда Сундарананда Дасгададхар Мурари Камалакар Садасива Пурандар Dhananjaya Jagadish Parameshwar Das Mahesh Gauri Das Hare Krishna Das Все они сидели рядом с Нитянандой. Рамда, Сундарананда, Дас Гададхар. Есть Гададхар Пандит, а есть Дас Гададхар. Гададхар Пандит, Дас Гададхар. Дас Гададхар. Есть Адьяпит. Аддапит. И там есть один большой ашрам Дас Гададхара. Каждый год я туда езжу, посещаю его. В этом году, за два дня до Сарасвати Пуджи, я был там, принимал омовение в Ганге. В этом году, надеюсь, тоже поеду. Суни Пандита Бхаттачарья Джата Випрайла Бхаттачарья — это те люди, которые имеют образование логики. Это высшие как бы брахманы, высшего класса брахманы. И они сидели на том же уровне, что и Нитянанда. Дуи Митгундика Шабараги Дила Эке Дугдо Чида Арадоди Чида Койла. The one is... Это было два вида блюд. В одном молоко с фруктами и с плоским рисом, в другом было все то же самое, только вместо молока йогурт. Мандали банде басилар тарна хай ганоне ар жато мане rest of the people. А все остальные преданные они сидели чуть ниже, чем сидел Нитянанда. Все они там собрались. И это были бесчисленное количество групп преданных. Некоторые люди... У них не было места. Вот, места внизу, поэтому они также поднялись на эту платформу, где сидел Нитянанда Прабху. У каждого было по два горшка. В одном был плоский рис с фруктами был замочен молоком, в другом йогуртом. И у них не было места, где сидеть. Некоторые стояли на берегу Ганги, некоторые стояли в Ганге. И вот в Ганге они стояли и принимали просад. Столько там людей собралось. Если вам дают просад, вы должны его принимать. Сразу же. Сколько мы страдаем, принимая просад, настолько мы обретем милость Господа Нитянанда. Господь желает видеть, насколько у нас есть веры в просад, в фестиваль, в это место. Но если вы будете возражать, вы, что это неправильное место, это неправильный этикет, вы не сможете обрести благословение объекта нашей любви.
to get blessing from our object of love. কেহ উপরে কেহ তলে কেহ গঙ্গা তীরে ভাসিত লুজে 20 জন তিন ঠাই পরিবেশন করে 20% они раздавали этот просад they are distributing this prasad чудадоди эти два блюда дугдодо чуда ту холла прасад со রাঘব পণ্ডিতের তথা আগমন অন্যকালে আইলা তথা রাঘব পণ্ডিত সামদেলে রাঘব পণ্ডিত অ্যাকচুয়ালি রাঘব পণ্ডিত ইনভাইট নিত্যানন্দ প্রভু অ্যাকচুয়ালি নিত্যানন্দ প্রভু ইনভাইট пригласил пригласил নিত্যানন্দ প্রভু принять প্রসাদ লর্ড নিত্যানন্দ এনগেজ но নিত্যানন্দ প্রভু не пришёл সো রাঘব পণ্ডিত и когда রাঘুনাথ Рагава Пандит нес сам уже просад Нитянанда Прабху, он был поражен, увидев, что происходит. Нишагади нанамато прасада анила, прабхуре аге дия бхакта гоне пати дила. Нишагади means not like a rice, dry prasad, like a puri, halwa, this kind. Это не сухой прасад, не пака прасад, как его называют здесь. Во Вриндаване. То есть это был пака прасад, вернее. То есть это был не сухой прасад, типа как пури, халава, а был пака прасад, то есть очень хороший с маслом, гидом. Like нимким, like instead of salty. Это был сладкий прасад, как как каджи джаганнатха. So many prasadam. Sab prasad he brought and he offered to Raghav Pandit. He distributed little. Вот и он когда пришел туда, он сначала накормил Нитянанду Прабху, дал ему, а потом дал и всем окружающим его преданных. Бабур кахе, тума лаги бхогу лагайла, туми хаш утсав кара гхаре прасад рахила. Рагав Пандит сказал Нитянанде, о Прабху, мы приготовили столько бхоги, столь много разных видов блюд и предложили их дома. Но ты устроил фестиваль здесь, и весь прасад остался у меня дома. Тогда Нитянанда Прабху сказал Рагаву Пандиту, that you also take prasad with me and I also take prasad with you. Я уже принял прасад здесь с преданными, а все то, что ты приготовил, я приму в вечернее время. Гопожати ами баху гопогон санге ами сук пай эй пурина бхожана. Нитянанда Прабху, кто такой Нитянанда Прабху? Это Баларам. И Баларам, он гопаджати, то есть он из семьи пастухов. И когда он был во Вриндаване, играл с пастушками, другими пастушками, они всегда принимали обед с пастушками. И вот сейчас к нему пришло это же чувство, что я сейчас нахожусь вот так же в гопаджате, то есть мы все пастушки, и мы все обедаем вместе. Такое настроение к нему пришло. Гоуридас Пандит был там. Кто это такой? Это Субал Сакха. И там были все. И я уже сукхапай, то есть я стал счастлив, приняв прасад здесь.
в их обществе. Поэтому ночью я приму у тебя дома. Вечером. Raghav basaya dui kundi doaila Raghav divido chira tate bhijaila Shakal lokere chira purno habe joilo Purno jabe hoilo Dhyane tobe mahaprabhu mahaprabhu anilo When everybody Everybody get the По два горшка The clay pot которым в одном из них было молоко с плоским рисом и фруктами, в другом йогурт с плоским рисом и фруктами. Когда все получили их, система была такая. Следовало было ожидать. Ведическая традиция такова, что когда мы раздали все, каждая есть тарелка, только тогда мы поем Махапрасад. И мы принимаем его. А сейчас, как происходит? Сейчас, во время просада, мы смеемся, сплетничаем, все что угодно делать. Но здесь посмотрите, что происходит. Как только у всех горшки были наполнены этими блюдами, в медитации, в духе, можно сказать, Нитянанда Прабху привел Махапрабху. Это означает авеш. Авеш это означает, что физически Махапрабху там не присутствовал, но он пришел туда на духовном плане бытия. И как только Махапрабху явился в медитации Господа Нитянанды, тогда Нитянанда Прабху встал. И начал смотреть, как все стоят или сидят со своими горшками, полными чирадахи. Шакал кундир хурна чира кэкраш Махапрабху мухедан кория пария Согласно видению Господа Нитянанды, все предлагали Махапрабху эти блюда, и каждому Махапрабху подходил лично и почитал это. Так видел Господь Нитянанда. Также Господь Нитянанда шутил с ними. То есть Махапрабху шутил с ними, так видел Нитянанда Прабху. Это как раз, это значит, что он одну пригоршню брал и ел. И затем и Парихас смеялся, шутил. Махапрабху, он шутил с преданными. Такова атмосфера была. Вот, и поэтому мы должны все время шутить в храме, не так ли? Махапрабху улыбался и принимал. Он ел сам и предлагал другим. То есть как и пастушки. Когда у них был смешан йогурт с рисом, они его сами ели и также кормили других. И здесь то же самое происходило. Но не в образе Кришны, а в образе Господа Чайтани.
Кришна — это сам Господь Чайтанья. Вот, и он принимал что-то из вот этих горшков преданных, и из этих горшков он набирал еще пригоршню и кормил преданных. Вот такая лила была. Кто это мог видеть? Это мог видеть лишь Нитьянанда Прабху. এই মত নিতায় ভুলে সকল মণ্ডলে দণ্ডাইয়া রঙ্গ দেখে বৈষ্ণব সকলে и таким образом эй мата эй мото means in that manner Nityananda Prabhu он сказал сейчас Махапрабху пришел он начал объяснять что Махапрабху явился здесь, и он почти просад с ваших горшков и также кормил все вас. И каждый, все вайшнавы, окружающие Нитьянанду, они наслаждались этой лилой, которая происходила. কিকরিয়া বেড়ায় ইহা কেহ নাহি জানে মহাপ্রভুর দর্শন পায় কোন ভাগ্যবানে такова лила such type of pastime কিকরিয়া বেড়ায় Нитьянанда Прабху установил такую систему чтобы раздавать таким образом 20 людей раздают как они раздают Но никто не мог понять. Никто не мог понять, что происходит, за исключением Нитьянанды Прабху и Махапрабху. Лишь те, кто были действительно удачливы, они могли видеть, как Махапрабху присутствует там. তবে হাসি নিত্যানন্দ বসিলা আসনে চারিকুণ্ডি অলওয়া চিড়া Затем, после всего этого, Господь Нитьянанда, он сидел на своей асане. All these things, Lord Nityananda was sitting on it, sitting mat. Charikundi, four, alwa, means that Он положил свои горшки в правую сторону. То есть, что это означает? Это означает, что там сидит Шриман Махапрабху. На духовном плане Махапрабху находился там и почитал Махапрасад. Почему нет? Потому что Рагунатха это не обычная личность. Рагунатха это ачарья, прайоджаны, конечные цели. И все то, что предлагает преданный Господь, всегда, даже если он готовит преданный, даже если он не предлагает это Господу, то Господь силу это отбирает. Пример можно привести Судама Випру, который пришел с плоским рисом, ломаным рисом. Но как только Судама достиг вот этого золотого дворца Двараки, он видит везде такую роскошь, золото, и он почувствовал себя неловко. Он почувствовал, что это недостойный подарок для Кришны. Он не чувствовал, что это будет правильно предложить Кришне. Этот рис. И тогда Господь Кришна, увидев его, говорит, так долго мы не виделись с тобой. Я думаю, что
Твоя супруга что-то обязательно передала мне. Господь ведь знает все. Он знает, что происходит. Поэтому он так спросил. Но Судама Випра ничего ему не предлагал. Не читал никаких мантр. Не читал никаких мантр, чтобы предложить ему. Но, а Кришна начал настаивать, что ты там спрятал у себя в одежде? Позволь мне увидеть. И затем он вырвал это, и несколько раз он это принял. Потом его схватили за руку и сказали, хватит, остановись. И здесь так же самое. Махапрабху и Нитьянанда Прабху, они сидели вместе и почитали прасад. Dekhi Nityananda Prabhu anandito hoila. Bhavavesh, настроение. Koto koto bhavavesh prakash korila. Nityananda Prabhu, он проявил настроение. Как Чайтанья Махапрабху проявился там. The Lord Chaitanya appear. Let me see. Только Махапрабху начал почитать прасадам. То есть у всех были горшки, но никто не принимал. Когда все раздано, такая система на фестивале, когда все раздали, мы молимся. И в конце успеем Харибо, Харибо. Харибо это значит, что всю Вселенную окутывает вибрации. Хари хари боли вайшнав карай бхожон. Они начали кричать хари хари хари. Все вайшнавы начали кричать. Хари хари хари. Никто не сплетничал, ни о чем другом не говорил. Они только взывали хари хари хари. Но сейчас мы можем увидеть, что у нас происходит. Прасад холи во время прасада. Какой-то хаос. Все только и делают, что что-то обсуждают, сплетничают. Подобно какому-то базару. Все помнят это благоприятное время. Nityananda Mahaprabhu Kripalu Udar. И затем все вместе. Физически Махапрабху не присутствует там. Лишь на духовном плане он там был. И оба они с Нитьянандой Прабху пролили свою милость на Рагунатха Дас Госвами. То есть Гуру Кришна. Кришна Баларам. Гуру Кришна. Гуру Кришна Прасада Пая Бхакти Лата Би Брахманда Бхамита Гана Бхагавана Ди Гуру Кришна Прасада Пая Бхакти Лата Би Брахманда – это Вселенная. Брахманда – это Вселенная. Они предвигались. Как они предвигались? Moving. With so many. Moving means not like a Narada, just flying. То есть у Нарада есть как ракета, которая летает. Ну, здесь like говорится о разных видах жизни. Иногда человек, иногда животное, иногда растение, камень или рыба. И вот так вот Брахманда Бхумите, то есть скитаясь по Вселенной среди 8 миллионов 400 тысяч жизней. Different type of pieces.
Среди этих скитаний мы обрели какое-то сукрити, то есть благочестие. Как мы его можем обрести? Когда мы служим преданным вайшнавам, их благословения дают нам бхакти унмукхи сукрити. То есть это духовное благочестие. И когда оно накапливается в должной степени, у нас появляется шрадха. То есть бхакти вата биджа. Это семя. И затем мы должны подпитывать это семя. И как его уже подпитывать? Шраваном и киртаном. What is the irrigation? Shravan kirtan jale karo. So shravan kirtan jale karo yasachan. Then нам следует выпалывать сорняки, поскольку столь многие сорняки, они скрывают бхактилату. Что это за сорняки? Это желание признания, мирского престижа, славы и почести. То есть это не так, что мы без признания не сможем совершать служение. Служение. Devotional service, when we have little bit intense and to be. То есть, если мы, совершая служение, имеем хоть чуть-чуть желание самой почести, это означает, что Господь не принимает наше служение. Devotional service is hidden. Мой дедушка, он говорил. My если правая рука совершает какое-то служение для Господа, левая рука не должна об этом знать. Если у вас будет такая скрытая позиция, тогда Господь, несомненно, примет ваше служение. Но если Господь увидит, что у нас есть какая-то фальшь, и все наши усилия только ради славы и почести, тогда мы ничего не обретем. Для преданности лучше быть скрытым, нежели на виду. Как вот Наратами Лакханандас Такур. Лакханандас Такур отверг его, не хотел давать ему посвящение. Но Наратам избрал такое служение. Он что делал? В Учхагати. Он чистил это место, куда приходил Лакханандас Госвами принимать омовение, чистить зубы. Там было все. Он все ему подготавливал. Эти палочки, нима, глину, воду. И тогда Лакханандас Госвами спустя несколько дней он задумался, кто же это делает. И в один день он спрятался. И тогда он увидел, что Наратам за некоторое время до того, как обычно Лакханад приходил туда, он пришел и начал вычищать то место, подготавливая. I don't want to accept any disciple. И увидев это его сердце, оно растаяло. Он сказал, несмотря на то, что ты принц, ты выполняешь такое служение, и, по всей видимости, ты прервешь мой обет. Я дал обет не принимать учеников, но Господь не будет доволен, если я не отвечу на твою просьбу. И так он дал посвящение Лакханандас Дас Госвами. Наше служение, оно должно быть скрытым. Если мы будем совершать служение скрыто, Господь примет нас. Но если Господь видит, что у нас есть ложное эго, желание славы и почести, мы ничего не обретем. Нитянанда Махапрабху Крипалу Удар.
রঘুনাথের ভাগ্যে কত কত কইলা অঙ্গীকার। Так они пролили милость на Рагхунатха Дас Госвами. И таким образом Рагхунатха Дас Госвами обрел благословение Нитянанды Прабху и Махапрабху. И тогда Махапрабху сказал, что скоро Кришна освободит тебя. И когда он вернулся домой, Рагхунатха увидел, что его родители осознали, что он очень сконцентрирован он сосредоточен на выполнении своих обязанностей, и они подумали, что эта идея отречения оставила Рагхунатха. И они забрали, убрали от него охрану. Вот. И в один день там что-то не было пуджари, и они попросили, чтобы он пошел там, и в то время, когда он шел, когда он шел по пути в тот храм, он сбежал. Вот. У нас То есть обычно в Бенгале, если кто-то держит храм, то у них там обычно божество Дурги. И в тот день пуджари не пришел к ним. И под тем предлогом, чтобы пойти в дом пуджари, узнать, что произошло, он просто сбежал из дома. Он обрел благословение Господа Нитянанды. И он смог оставить дом. Но до этого, когда Махапрабху приходил, Рагхунатха Дас Госвами пришел к Махапрабху и просил о том, чтобы принять этот отреченный образ жизни, Махапрабху не позволил ему, поскольку он пришел к нему непосредственно, обойдя гуру, то есть Господа Нитянанда. И Рагхунатха Дас Госвами, как говорит мой духовный учитель, он вел настолько отрешенный образ жизни, что даже камни плавились. Подумайте о жизни Рагхунатха Дас Госвами, о тех лилах, которых он проявил. Пытайтесь следовать им настолько, насколько это в ваших силах. То есть тому примеру жизни, который проявил Рагхунатха Дас Госвами. Потому что жизнь Махапрабху Дхарма и Байрагья, то есть это Дхарма, религиозность, явленная Шримана Махапрабху, это путь Вайрагьи, путь отречения. То отречение, которое радует Господа Чайтанья. Прита – это то, что радует. Господь рад видеть нашу аскетичность, но истинную аскетичность. И это его, несомненно, очень радует. И здесь, в Гаудия Матхе, наша главная цель – это обрадовать Господа Чайтанью. Подумайте на этом. А завтра мы продолжим читать этот диалог между Господом Чайтаньей и Рай Раманандой. Харе Кришна, Джай Гурудев, Джай Прабхупада.